Одна дома. Двухлетняя девочка пострадала на пожаре в Верхнеуральском районе. Ребенка спасли сотрудники МЧС. В поселке Краснинский загорелся частный дом. Вспыхнули вещи и мебель на площади в 9 квадратных метров. Внутри жилища без присмотра взрослых находилась двухлетняя девочка. Ребенок выжил, но отравился продуктами горения. Сейчас малышка в больнице. В Миасе загорелось помещение детского садика. Дети и взрослые срочно покинули здание. Оказалось, вспыхнул склад на территории дошкольного учреждения. Сгорели чайник, диван и стены. По предварительным данным, причина пожара связана с нарушением правил устройства и эксплуатации электрооборудования. Пострадавших нет. В Златоусте мужчина устроил костер прямо в своей квартире. Мужчина развел костер на кухне, и это при том, что в дом проведен газ. По словам соседей, пироман психически нездоров. Благо не случилось взрыва. Прибывшие сотрудники МЧС костер на кухне потушили. После такого хозяина квартиры, видимо, будут обследовать медики. А на Кировке случилось возгорание в шашлычной. Было эвакуировано 12 человек. Как позже выяснилось, всему виной жировые отложения в вытяжке. Именно они и вспыхнули. Пламя потушили сотрудники заведения до приезда МЧС.